скользкие. Сложно. Где-то он там дальше будет шаховая яма и изба рядом с ней. Итак, утро 6-го дня. Утро достаточно безрадостное. На улице дождь идет. А нам надо ехать. Ну, пока будем собираться, может он закончится. Костер весь залило наш. Ладно, будем собираться потихоньку. Чай мало котубей. Набираем воду. Моем посуду. Дождь вроде всю ночь у нас шел. Но что-то уровень в ручье особо не поднялся. Наверное, сидит так же. Наверное, слабый дождь шел. Никакого просвета. Все затянуто. Все мокро вокруг. Все, покидаем избу, ничего за собой не оставляем. Только оказался еще один недостаток: нары короткие. Ноги свешиваются. Это было не очень удобно. Ну так в целом нормально тут спать. Я матрасы убрал, типа вонючие. Ну все, потихоньку трогаем. В дождь. Лодки мы тоже до сюда дотащили. Сейчас лодки еще тащить туда на берег. Как-то. Ну, прощай, избушечка. Спасибо за приют. Круг. Идем на речку. А вон там, где? За кустами. Смотрим сейчас уровень. Поднялся, нет. Или наоборот опустился. Все, отправляемся. Потихоньку. Уровень чуть-чуть увеличился, где-то на миллиметр, может на 2. Дождь слабый. Поэтому как-то так. Чё? Ну а потом. Что-то мне кажется, лодка подспущенная. Где-нибудь потом пристанем. Все. Уплываем отсюда. Наша цель, ну, максимум, я думаю, доплыть до деревни Отрог. Не знаю, километров 20, может 30 плыть. Ну, цель минимум, как обычно, половину пути этого проплыть. Дождь все идет. Что если к обеду кончится? Что-то никаких просветов нету. Все затянуто. Ну, тот завал, это с берега. Все нормально пока у нас идет. Там через пару километров, ну, может, не через пару, ну, километр 3-4 будет сильный завал. Но так как выше было пропилено, наверное, там тоже есть проход. То есть прям видно, как сваливается вода. Уровень падает. Я береза тоже была спилена. Какая? Вон там. А я не видел.
срок. Она мель, да, слева. Режимчик у нас справа. Перекат пошел. Кедры без шишек стоят. Пустые. Дождь сейчас усилился, сейчас почти прекратился. Понятно. Сейчас нас ждет большой завал, вроде как где-то здесь. Надо будет его... Ну, наверняка он пропилен. Сейчас надо найти только протоку, которая пропилена. А он на протоке делится. Вот он делится на протоке. Ну, наверное, сейчас посмотрим, где, которая побольше. Или где пропилы есть. Он стоит. Олень палит нас. Все, понял, кто такие. Надо валить, подумал. Не, ну сюда не надо идти. Точно. Наверное, мы еще чуть-чуть не доехали, что ли? Что-то я не понимаю пока. Так, и что она куда? Идет вода? Налево поворачивает, да? Надо выйти. Можно было здесь пройти, я что-то смотрю, там береза. Ну, думаю, под дерево. Подожди, что? Олень что морал, да? А я не слышал, что он орал. Не, похоже, вот здесь он был. Мы его раз чикали, его и нету. Раскидал, что ли, пробило. Странно, нету. Пропилов не видать. Его, может, распилили, и он потом половодим. Тут река раньше туда шла. Туда раньше шла. Разнуло, наверное. Не, здесь ведь промыло вот этот. Здесь. Ну, тут срезала петлю. Может, дальше ничего будет. Ладно, что, погнали. Мне бы кофту, может быть, достать. Что-то спина мерзнет. Ну, давай чуть еще пройдем. Становимся. Тихо, не уплывай. Я еще не готов.
как тянет. Я говорю, там вроде может туча закончится. Может. Ну, вроде долго ничего нет. Да, долго ничего нет. Тут режим. Яма, похоже. Так. Там под завал идет. Нам надо сюда. Значит. Немножко с жопой цепанул.
Еще одно бурненькое место. Катушки между бревен. Здесь тоже что-то русло сильно поменялось, поразмывало. Еще один прижимчик. Ну, это опасненько. Тут типа стан. Ну просто костровище и все. Больше ничего нет. Останавливались, может, на обед. Стола, лавочек. Просто.
Что-то и не думает там прекращаться. Возможно, вот это впадает в ручей Шегна. Ну, правда, по карте он дальше. Может, какой-то другой. Лес уже поменялся практически. Вон там уже этих елок нету. Сосна с осиной, что ли. Так, по берегам еще есть елки. А по горам уже нету особо. Все, тайга уходит. Спускаемся все ниже. Лодки. Там чуть-чуть завалено. Ну, что-то есть, да. Вроде как здесь последний такой серьезный завал. Пока что-то ничего страшного. Пока вроде проходим. Ну, вот этот свежачок накидал. Это не то, что у меня на карте. Так, ну потихонечку идем направо. Уточки. Ну, вроде нормально все. Нормально. Ну, здесь, видно, пропиливали, что ли, ну, давно. Опасное место. Опасное. Нормально, да?
Ну, прям видно, как уровень падает. Так шу, резко вниз. Вроде тут нормально. Проходим. Все, вроде прошли опасное место. Дальше вроде поспокойнее будет. Свеженький завальчик. Вон свежие деревья лежат. Тут надо как-то это обрулить его сейчас. Попробуем. Аккуратно. Да, пройти. Ты, блин, там как прет. Ты как прет. Вон, как Женька будет проходить. Надо было вот так оплывать. Вон там урочище Ситино, там какая-то деревня была, вон там за деревьями. Ситино, там большая поляна такая. Смотрим, что там от нее осталось. Вроде можно пройти. Там какая-то избушечка. Сейчас выйдем, осмотримся. Высадились в этом урочище. Там коровы бродят. То есть тут это люди уже живут. Ну, деревня-то заброшена, там какой-то старый дом стоит. Может, он и рабочий.
А он идет. Пастух, первый человек за 5 дней, которого мы видели. Сейчас, наверное, все больше и больше будет народу встречаться. Вот какой тут ласточка. Скорее бы дождь кончился, он достал. Какие-то следы цивилизации на берегу. Какие-то коробки, что ли. Да. О, мясо. Какой здоровенный кусок мяса лежит. Женька, ты хотел мясо? Привет! Ты здесь откуда такой один? Потерялся? Ну, бычара. А тушенку пойдешь? Поди потерялся оттуда. Ну как он тут оказался? Туда, туда иди, туда. Направо, туда иди, туда, там твои. Нехорошая ситуация, здесь можно переворот. Давай я кину. Поймаешь, если... Готов? Не поймал? Ну давай. Ага. Тянешь?
Все, спасибо. Опасно, опасно. Я тут не справился. Да, так страшновато было. Чуть не перевернулся. Надо аккуратнее. Такие штуки в следующий раз. Одинокий стоит камешек. Сколько вас? Тут шиверок, камней куча. Это протока, в которую впадает речка Тюрька. Где-то там она оттуда течет. Еще одно потенциально опасное место. Шли нормально. Но это все гора Золотая идет. Долго будем путь вдоль нее. Слоями. Вот под такую штуку я залетел. И Женька хочет сделать то же самое. Я решил по добру, по здорову соскочить. На всякий случай. Вот приточек. Точно не думает переставать. Сыпет и сыпет. Хватит ему уже. Нам обедать надо где-то. А дождь еще не кончается, поэтому придется нам самим что-то оборудовать, какую-то крышу. Ничего другого мы не нашли.
Давай, ты же проплывешь. Здесь скорость большая. Я тебя поймаю, попробую. Опа. Лодки лучше вытащить подальше, то может еще уровень подняться. Не, ну я тебе место еще даю. Тебе что же надо куда-то ставить? Вот, натянули крышу. Теперь хоть мочить не будет. Будем здесь обедать. Все, пообедали, все собрали. Все вроде забрали с собой, ничего не оставили. Плываем дальше, дождь продолжается. Ну все, пофиг. Вам еще километров 6 так до Отрока, до первой деревни на Сыде. Там будем решать, что делать. Там может удастся позвонить куда-нибудь. Сейчас собираем лодки и двигаем. Вода помутнела в Сыде. На, что прибавилось. Течение пока хорошее. Вот если бы только не дождь, так было бы отлично. Виды тут, наверное, красивые были бы, открывались. Но, к сожалению, весь день дождь. В ту протоку, похоже. Сейчас будем перетаскивать. Предварительно надо причалить. Ну да. Вот где надо было идти, по этой протоке. Тут нормально все. Мы что-то полезли куда-то. Любимые расчески. Какая-то речка впадает. Я посмотрю. Не, подпись не влезла на мой кусок карты. Оршун. Все, тайга кончилась. Вокруг сплошные осины до березы. Елок уже не совсем. Я даже не понял, в какой момент. А, где мы обедали, там еще были. А здесь совсем нету. Здесь уже все. Тайга осталась позади. Тут река разделилась на две протоки, и обе под кусты идут. Под расчески. Ну, это еще можно пройти. Тут что-то это совсем все плохо слева.
попробовать здесь вот перетащить. Плевников много. Уворачиваться приходится. Вот еще один. Так, опасное место. Ну, вроде нормально. Проскочили. Женька тоже. Больше боялись. Ну, какой там обливняк. Большой. Там еще один. Черт. Упал. Ну чё, и где он там? Не видать? Значит, надо еще сильнее повернуть. Вот за вот этой горкой уже вот. Корень, что ли? Нет, дерево. Вот корень вырос. Дерево. А нет, это дерево, да. Елка так выросла. Может, там камень был или что она вруливала. Блин. Блевняк не заметил. Ну, не блевняк, точнее, просто камень. Его не обливает пока что. При данном уровне течения... Ой, уровне, короче, воды. Еще один интересный момент. Сюда тоже можно было. А вот это устье Отрока. Вот это одна его протока сливается, а вон там вторая. Ну как-то он это, слабоват. Ну, в принципе, сыда тоже не сильно.
Вот он, основное русло Отрока. Ну, типа по такой мы сыди сплавлялись даже. Здравствуйте. А чё? Оторвал все. Понятно. Так, а вот и первая деревня на Сыде. Отрок у нас или Отрок, я не знаю как точно. Где мост? Дальше, за поворотом. Смотрим на нее. Вот она, деревенька. Что, рыбака не заметил? Ня! А я на эту речку смотрел. Рыбака видел. Вот он. А вот и первый мост на Сыде. Нормальный мост. Проходимый. Так, затянуть туда под палку. Это все Отрок, в Отрок идет. Да, мы сейчас, наверное, причалим там под крышей типа. Ну вот он, мост во всей красе. Тут даже места полно под ним. Идеально. Место для стоянки. Ну, временный, а может и надолго. Посмотрим сейчас. Женька пошел на разведку в деревню. А я остаюсь здесь караулить вещи. Он уже устал в такую погоду плыть. Хочет слиться. Ну да, я согласен. Погода не очень. Дождь идет. Поддостала в такую погоду плыть. Сейчас ночевать мокрыми тоже неохота. Смотрим, что он узнает, можно ли отсюда уехать. Чего это будет стоить. И когда. Может, как-нибудь в другой раз отсюда попробуем сплавиться до моря. Чтоб уж докончить маршрут. Третий этап будет. Ну, а сейчас подождем. Ну что, в магазин собрался там пивасика себе затарить. Еще какой-нибудь жратвы наверняка. В общем, ждем его. Там будет видно. Поднялся на мост. Посмотреть, как отсюда выглядит с моста. Вот, это вверх по течению. Туда мы приплыли. Вот она, деревня. Там, наверное, Отрок протекает. Тут гором все оплывали. А тут тоже какая-то гора. Там посмотрю. А это вниз по течению, куда мы, возможно, не поплывем уже. Да, дождь с вечера начался и до сих пор идет. До завтра будет идти. Еще какая-то гора высокая. Так, ну в общем что-то предварительный прогноз, что-то там и завтра, и послезавтра дождь. И смысла сплавляться в дождь нет.
Ни съемки нормальные, ни, в общем, холодно, ни условий никаких. В общем, мы это сейчас на автобусе сваливаем домой. Сейчас надо быстро собраться. Автобус в 6 там с чем-то. Ну, мы, короче, в Идринском на автобусе доехали. Ну мы тут до Новосволова. Все, дождь продолжает идти. Это Идринская. Завтра, наверное, уедем как-нибудь отсюда. Ну у вас все нормально? Сейчас-то не уехать там. Паром уже не ходит. В саду, да? Сейчас будем искать, где ночевать. Мы решили просто снять комнату здесь в Идринском. Вот сняли замечательную комнату. Там видите, 2 кровати. В баню сходили. Все, сейчас спать ляжем. Завтра нас заберут. Вот на этом заканчивается наш поход. Все. Конец.